Всем привет, с вами Пиксел, мы продолжаем игру под названием Зуба, и сегодня будем играть за прекрасного павлинчика Равика, только с минимум скин на тень. Сегодня будем в тени находиться и всех уничтожать, я думаю. Потому что, как, блин, на Рави можно находиться в тени, не знаю, но мы постараемся это сделать. По крайней мере, сегодня будем пытаться играть правильно на этом персонаже. Куплено, понимаете, да, вот куплено. Вылезло мне только что, понимаете, да, куплено. Прикольно, дошли разрабы уже до того, что показывают, что типа ты что-то купил, но ты ничего не покупал. Логично, логично. Играем с такой сборкой, потому что нету 4-го слота, так бы я еще, наверное, укол адреналина взял и был бы идеальный персонаж, по идее. Но нет так нет. Кстати, я вот заметил небольшую особенность. Оказывается, у нас у бобра радиус лука меньше, чем у Эдны. То есть Эдна у нас в приоритете имеет лук как более сильное оружие. Ну и плюс граната, я вот недавно смотрел, блин, ну легендарный лук, легендарная гранатка, это вообще такой кайф. Просто на всю карту, как обычно. Итак, сегодня будем учиться играть, точнее, как учиться, будем играть за Равика так, как надо, то есть будем всегда бежать спиной к противнику. Ну да, 9-й Никс и 10-й Хамелеон. Даже не 13-м Орлу, понимаете, или мне, к примеру, могли оставить. Хотя мне лук не очень, да, вот Орлу бы зашел бы по красоте. А вот и противнички. Отражаем все дела. Главное сейчас делать все правильно, иначе могут быть проблемы. Видите, вот я вот сейчас немножко неправильно сделал, и все, проблемки. Хотя, по идее, должен был делать все правильно. У меня, короче, команда, у меня, не знаю. Вот видите, вот этот Никс, который забрал, легендарный дроп бесполезный. Хамелеон полностью бесполезный. Где Орел? А почему у меня в команде... Я что-то не... Вы же видели у меня в команде Орла, да? Я это видел, 13 уровень был. А как он заменился на панду, и панда сразу умер? Что происходит? Что происходит с этой игрой? Жесть. Теперь понимаю, почему мы так быстро поиграли. Блин, просто 2 панды бесполезных, 2 Никса бесполезных. И я. Такой типа, сейчас затащу, да? Против, там, 13-го льва, который душит, против еще какого-то персонажа, который меня начал душить. Да, какой-то бой сегодня прям классный. Ну, зубы, как всегда, радуют подарочками в виде адекватных... А, нет, там Хамелеон был, да, у меня 10-го уровня, очень полезный тоже, который просто взял и умер и ничего не сделал. Ай, ничего неожиданного. Но, блин, то, что Орел заменился на панду в последний момент, это было интересно. Ну, как в последний момент? Мы же, наверное, уже секунд 10 в бою были, да? Если не больше, может 15. А чё бы не заменить, да? Подумаешь. Так, ну... Блин, конечно, метки, как всегда. Попробуй сейчас Никса продамажить или не будем дамажить. Ой, эта отражалка такая просто... Вот мне надо бежать в одну сторону, а я... Если что, было 2 аптечки. В общем, мне надо бежать в одну сторону, а я вот здесь вот стою. А мне приходится разворачиваться, чтобы отразить урон. И получается, что в момент, когда я разворачиваюсь, они не стреляют, а в момент, когда я поворачиваюсь, чтобы бежать, они бахают и вот. Ну и вот мой панда, да. Ну, инструменты Сонали Святого лучший игрок в командных боях. Даже 3-й слот не качнул, вот зачем? Подумаешь, 10-й уровень. Кому он нужен, этот 3-й слот? Бесполезная вещь, да? Ага. Да, фартануло мне конкретно прям. На команду, на баланс, вообще на все. На отражение тоже очень сильно фартануло. Ну, бывает, бывает. Так сказать, реальность, она жестока. Особенно Зуба. Зуба вообще. Ладненько, у нас тут получается 3 сквада в разных местах. У нас еще легендарный бот, в принципе. У нас все хорошо. Но проблема очередная, это то, что моя команда сделана из не пойми чего. Я причем на 100% в этом уверен. Или если не на 200%. Отдайте! 8-й уровень забрал Тоник. 8-й уровень Тони забрал. На кой оно тебе? На кой? Что ты с ним собрался делать? Ты ж бегемотин. Ой, как же обидно. Такие. Вот 1-й уровень, 8-й, 7-й, 8-й. А у них 12-й. А у них вон. Ну, вы видите, в принципе, все. А мне против этого еще играть надо, как бы. Хотя там тоже, видите, вот абузеры какие-то с низким уровнем. Не, у них уровни получше, чем у меня, мне кажется. Но я за счет, наверное, чего-то там невероятного сейчас попробую вытащить. У меня, правда, дробовика до сих пор нет, если что. Баком нам получилось шотнуть, а вот, кстати, дробовичок попался.
А вот и дробовичок. И, кстати, повезло, нам другой сквад решил помочь, представляете? То есть там была ситуация, когда нужно было только что... Ну, кто-то Брюс вроде резал Бака, да? И они такие, ну там крабик такой подошел и вжухнул своим жестким уроном. Лику тут куда-то пытается убежать, не знаю, куда он пытается убежать. Для меня это загадка. Блин, хамелеон не попал. Ну ничего, сейчас попаду, и может быть еще сейчас, но вряд ли. Залутаем еще одну аптечку, так сейчас Бака надо отжать. Тут еще копье, ну не видно же, да, вообще. Вообще не видно. Почему-то только я один вижу, а остальные нет. Ну ладно. Мы тут, кстати, почти затащили. Против нас осталось не так много противников. Буквально парочка, которые куда-то сбежали, не пойми куда. А вот и они. Но, блин, походу я не успел попасть. Там еще какой-то 10 уровень бежит. Ну, в этот раз замесик был, конечно, динамичный, но легенький. Я прям не почувствовал. Там слишком много хорошо залетало. Плюс дробовик потом появился. Ну и в итоге это дало свое преимущество. Так, ну что там? Бахаем. Добиваем. Опять. Тони такой халявщик, просто киллы на халяву лутает. Я с копья ему почти фулл хп снес, Тони подошел пыщи, все, и нету. И добил. Ох, халявщик. Такой халявщик. Но он старается хотя бы играть, поэтому молодец, в принципе. Не так хотя бы жалко, что он залутал легендарный дроп. Потому что есть такие игроки, которые, знаете, лутают и стоят, и ничего не делают. Или убегают куда-нибудь. Ну, вы знаете. 100 раз таких видели, я думаю. Поэтому хотя бы, когда играет, хотя бы немножко, но приятней становится на душе. Что не зря все-таки он его отжал. Ладненько. Нам осталось добить последнего противничка, которому, конечно же, нужно прятаться. Вот он, последний друг наш, который... Ну, конечно же, он будет убегать. Конечно же. Что же ему еще делать на хамелеоне, кроме как это? Конечно же, он будет убегать. Зачем? Зачем, спросите вы? А не знаю я. Отвечу я. Да. Шел третий год зубы, они до сих пор убегают. Каждый раз я удивляюсь этому. Такое ощущение, что у них... Такое ощущение, что это каждый раз новый игрок, который такой, знаете, сразу зашел в игру, ему дали 10 уровень хамелеон, такой, все, пойду я бегать. Остался один, надо бегать. То, что у него нету шансов, то он не понимает. Ну, да, есть такое. Ладненько, давайте еще один боец. Надо затащить рейтинг, топ-1, все дела. Ну, может, еще 2. Топ-1 затащим, если повезет, потому что, видите, вот тут вот 2 сквада, здесь 1, но у них легендарный дроп будет. Но это как бы не особо важно. Главное, чтобы моя команда была хоть немножко, но способна кнопки нажать. Но, видимо, я их переоценил в этот раз, и они не способны на это. А может, и способны. Блин, в этот раз у меня копья нету. Ой-ой-ой, там дробовик золотой, дробовик золотой. Дробовичок золотой. Я, кстати, копье, походу, не получил, да? Почему пингвин там катался и не залутал? Спокойно, не бомбить. Не бомбить. Нормально, нормально. Фух. Ну, просто чел на пингвине подошел к копью, посмотрел на него и не взял его. А мне теперь искать копье по всей карте. Самое интересное то, что у нас Брюс делает. Ладно, сейчас надо идти к этим... О, золотое копье, отлично. Сейчас быстренько лутаемся и бежим к этим гениям, наверное, на Баке и Брюсе, потому что они не вывезут без меня, я думаю. Ну, это очевидно, потому что их двое, а там противников 5. По лейке, да? Я просто думал сейчас вот копьем по верхним бахнуть, но копья, к сожалению, не было тогда. Кстати, заметьте, они тоже идут к вам. Или мне кажется? Или все-таки идут? Они стараются это делать, но у них тяжело это получается. Все нормально. Ладно, вы как-то выжили, как-то противники решили уйти от нас, испугались нас. Я не знаю, что это было, ребятки, для меня это загадка. Что произошло сейчас, почему, куда делись противники. Тут, чтобы вы понимали, был сквад с легендарным ботом. Куда они делись, что случилось? Это непонятно. Непонятно вообще. Причем они видели нас, мы видели их. Они видели нашего Брюса, который один на них прорвался, они такие вжух и пропали. Получается, Брюс их напугал? Жесткий получается. Ладно. Противника, кстати, вообще нигде нету. Блин, что происходит? Жираф нас вообще в соло бегает. Что с башкой? Жираф, как жизнь? Ему нравится, у него лед. Понимаете? А, его убили. Кстати, я тут один, мне надо бы аккуратнее играть, надо хотя бы команду свою будет использовать. Я просто могу сейчас как бы подпортить немножко хпшку противникам своим. Вот такими вот прекрасными мувами. Потому что у меня есть очень хорошая отражалка.
очень хороший отражалка, да, именно так. Блин, душат. Душные противнички. Попадаются. Ну ничего, у меня есть лук. Сейчас мы с лука бахнем. Ох, копьем сейчас как залетит даблкил. Правда, помню, как-то квадрокилл делал, было весело вообще. Но эти времена прошли. Квадрокиллов. Так, бахом. Блин, там еще один склад пришел. Да откуда же их столько там приходит, а? Бесит. Просто бесит люто. Их слишком там много. Я, наверное, не успею сейчас всех шотнуть там, прям соло. А как бы надо это делать. Все дела. А я не могу. Я не способен это сделать. Ну, блин, что меня так душит? Почему вообще никакой поддержки нету? Бесит. 0 поддержки. Это черепах душный, постоянно меня сбоку бил. Ну все, я сейчас их додушу спокойно уже. Шансов у них уже нету. Фух. Хорошо, что получилось. А то было прям напряжненько. Я думал, что скоро уже все. Жрабчика добили. Ну, все-таки вот копье. Равика, как вы видите, ребят, имба. Серьезная, которая способна вытащить. Хух. Блин. Отражалка вообще так ощущение, что не работает. Используй, не используй. Ну, пингвину, конечно же, нужнее. Ладно, не будем осуждать. Все равно уже победка за нами. Полезный пингвин, да, заметили? Где-то там ходил, где-то что-то делал. Пока я всех тут шотал, 2 склада почти соло. Полезный, чё? Пингвины они такие, да? Ой, да что ж тебе на этой воде-то нужно, бобер, ну? Водолюб. Ой, водолюбы на бобрах, конечно, это жестко. Ну, что поделать. Изи каточки, чё? Вообще изи. Наверное, еще один бейс сейчас сыграем, чтобы, так сказать, закрепить изи каточку. Капец, не душно вообще. 2 склада вообще соло развалить, не душно. Ну тут баг хотя бы как-то помогал, но блин, он... Не, ну все-таки он был полезен. Ох ты, ничего себе, смотрите, какой лев, ребят. Как думаете, он абузер или нет? Или это низкий уровень, которого заабузили другие абузеры? Делайте ставки. Абузер, значит. Значит, абузер. Ну, видите, вот 4 уровень, да? Совпадение, я не думаю. Так, ну что, ботиков, как всегда, нету. Лут, ну, хоть какой-нибудь, но уже есть. Зато противнички уже есть. Так, ну я пробахаю, конечно. Что получится. Так, и нужно спиной ходить и дамажить. У нас лев начинает врываться. По брюсику продамажим немножко, по акулу продамажим, по черепаху продамажим. В принципе, у нас все хорошо, правда, есть проблема с кенгурусиком, который там сейчас умрет. Ну что поделать, кенгуру, у нас тут замес. У нас тут не до тебя немножко, понимаешь? Немного не до тебя. Пока ты там где-то веселился с кем-то другим, у нас тут свое веселье происходит. Так, ну, дамажим пока что. Разваливаем. В принципе, все изи получается. Ну, вообще как-то изи. Там бот пришел. Иди, вы видели этот врыв бота? Как капец неожиданный. Так, ладненько. Мы все развалили, осталось дожать последний сквад, получается. И один недобитый у нас где-то друг бегает. Так, опа, легендарный дроп красивенько выпадает с Никса. Любители. Блин, я немножко, кстати, промахнулся, это проблема. Ну ничего, сейчас прошотаем там хорошенько всех. В кучке стоят, как же мне это нравится. Люблю, когда в кучке стоят. На. Блин, они слишком разбегаются быстро, я не успеваю их шотать. У Никса еще присадил. Еще этого шотнем. Ну все, они разбежались. Блин, промахнулся. А че Никс, кстати, не убежал? Я думал, он побежит, а он не побежал. Очень странно, Никс какой-то попался. Ну мы тут уже победили, тут уже без разницы. Ну видите, я, Лев, не лутаем легендарный дроп, баг такой. Все, хочу легендарный дроп. Ну я понимаю, как бы под конец боя он уже не нужен. Но Баку захотелось очень сильно. Я, в принципе, тоже бы залутал, наверное. Но мне как-то уже лень просто было, на самом деле. Типа, ну, а чё, зачем? Все равно уже победа будет очевидная. Хотя, может, сейчас какой-нибудь 17-й жесткий уровень вылезти, типа Никса или Джейд такой. И рассказать всем, кто тут батя. Но вряд ли. Слишком маловероятна такая штучка. Ну, скажу так, у меня такое было. Было, что оставался один какой-нибудь жесткий уровень. И давай всем рассказывать, какой он жесткий. Так, ну что, где же последний противник? Ай, очередной прятун. Очередной убегатель. Что им движет?
Что у тебя в голове, друг? Колись. А он вам не скажет никогда этих своих мыслей прекрасных. Я понимаю, если он где-то, знаете, ну, бегает, не может нас найти. Да, бывает такое. Ну, реально. Бывает просто два сквада вот на такой зоне могут сложновато друг друга найти. Но верится в это с трудом. А этот очевидно, что убегает. Вон, видите, хамелеон с бачкалюк с инструментами. Ну, о чем тут говорить? Что ж, вот такой вот замесик, ребят. 15 фрагов на команду. Ну, 16, конечно, со львом, плюс неизвестных у нас еще там был. Кенгуру какой-то, но он, мне кажется, сразу умер, бесполезный. Такие вот дела. Такой вот павлинчик, Равик. Имбища, главное, красиво играть и не подставляться. Но, блин, эта отражалка почти бесполезна. Как же обидно. Она, может быть, конечно, и решала когда-то, но у меня не было времени даже засмотреть, когда она отражает. Поэтому я просто тыкал, бегал, тыкал. В общем, сложно ее использовать. Если бы она была хотя бы полукругом, было бы ок. А так получается, что надо работать только со спины. С боков уже нет. И как бы все. Хотя павлин имеет хвост достаточно широкий, могли бы сделать типа больше по полукругу отражение. Тогда бы было бы ок, наверное. Ну, что есть, то есть. Это все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.